Постоянно идут разговоры об автомобиле, который может двигаться под воздействием ветра и использует пропеллер для этого. Он движется по ветру и быстрее ветра. Когда такой кар, машина, разгонится до скорости ветра, ветра больше не будет. Ветер не будет дуть на пропеллер. Так как же он может двигаться быстрее ветра? Если нет ветра, ветряные мельницы, например, не работают. Мы можем видеть это все время. Но если был внезапный порыв ветра и прекратился, то все-таки ветряная мельница, после того, как ветер исчез, продолжает крутиться по инерции. Пропеллер становится как маховик. Давайте разберемся, как же такое возможно, что такая машина может двигаться по ветру быстрее ветра. Какое устройство такого автомобиля? Как правило, на интернете показывают такую машину, называют ее Blackbird. И у нее есть пропеллер, огромный пропеллер. И довольно маленькая машина, это легенькая. Пропеллер этот производит колоссальное количество энергии. Он мог бы, наверное, большую машину толкать. Но вот давайте разберемся и сделаем несколько моделей таких виртуальных. Первая машина. У нее есть колеса и тормоза. И пропеллер или винт с изменяемым шагом. И пилот может управлять и тормозами, и этим винтом. Вот этот первый кар или машина стоит на месте, и тормоза нажаты, он ждет, когда пропеллер раскрутится максимально. Потом отпускаются тормоза, и он двигается, догоняет ветер, потому что как парус работает он. Второй, у него то же самое, но пропеллер соединен с колесами через трансмиссию, то есть они связаны друг с другом. И вот как же этот второй работает? Он медленно набирает скорость, колеса передают вращение на пропеллер, раскручивают его. Они как бы тормозят машину, как детские игрушки такие были, когда ты их по земле ведешь, они разгоняют. Так здесь разгоняет его. Третья машина, у нее не только будут тормоза и пропеллер с изменяемым шагом, но еще и трансмиссия это на колеса, еще и вариатор. И эта машина будет немножко по-другому работать. Она также разгоняется от ветра, тогда пропеллер он работает как парус. И когда он разгонится, он набирает обороты и становится как маховик, запасает в себе энергию. И потом, когда скорость равна скорости ветра, можно изменить шаг винта и через трансмиссию передавать с него энергию на колеса. Он разгоняется. Ну и все эти машины используют одно и то же. Они сначала разгоняются до скорости ветра с помощью этого пропеллера, как он выполняет роль паруса. А потом дополнительную энергию накопленную используют для разгона. Можно сделать такую машину, где пропеллер будет останавливаться, часть машины с пропеллером останавливается, запасает энергию и догоняет голову. И так все время повторяет. Тогда он постоянно будет разгоняться и иметь скорость выше скорости ветра.